Компания Royal Flame производит высококачественные электрические камины с технологией реалистичного пламени, которая полностью имитирует настоящий огонь. Такое пламя создает в доме уют и гармонию, и при этом абсолютно безопасно для окружающих. Представляем электрический очаг Royal Flame Vision 28 и F-LED FX – компактная модель для небольших помещений. В камине реализована технология реалистичного пламени за счет специальной подсветки, мерцающих дров и потрескивающего звука горящего дерева. Имитация кирпичной кладки на внутренних стенках топки создает эффект глубины и большого внутреннего пространства, что делает электроочаг максимально схожим с настоящим камином. На лицевой части устройства расположена панель управления, на которой можно задать нужные параметры яркости огня и мощности обогрева. Также в комплекте есть пульт дистанционного управления. При желании функцию обогрева можно отключить, тогда камин будет работать только в декоративном режиме. Очаг Vision 28 и F-LED FX встраивается в стенную нишу или в подходящий по размерам портал. Купить электрический камин Royal Flame Vision 28 и F-LED FX можно в нашем интернет-магазине SDM Climate. Также на сайте вы можете ознакомиться с другими очагами производителя.